Здравствуйте, друзья! Ну что, дорогие мои, как вы пережили сегодняшнюю ночь? Это было что-то просто ужасно, просто ужасно. Мы всю ночь не спали, теплица ходила ходуном, ветер, порывы ветра сдували с ног. Просто невероятный был ветер, конечно. Жесть. Не знаю, как другие тепличники эту ночь пережили. Все сегодня писали, что был ужасный ветер, у кого крыши сносило. Ну просто ужас. Во Львове вообще и дождь, и град, и гром, и молния, и снег. Все одновременно. Это просто какой-то ужас. Я никогда такого не слышала и не знала, что может быть такое. Ну, ужасный, конечно. Погода, конечно, вообще ужасная. Ну вот сегодня наконец вышло солнышко. Наконец-то так более зазеленело, ярко, красочно, аж приятно на душе. Пережили эту ночь. Слава богу, свет не выключали. Вообще сегодня не спала, на дежурстве была, чтобы вдруг не выключили свет, чтобы наш котел не закипел. Конечно, тарахтелкой, но он буквально за 15 минут может закипеть, так как у нас до 80 градусов доводится сам по себе вода в котле, то есть до закипания рукой подать. Если чуть-чуть проспите, естественно, булькать он начнет. Поэтому, конечно, страшно. Все-таки придется, надо будет весной приобретать себе бесперебойник мощный, так как, сами видите, вентиляторов много, вулканы, насосы, ну, как бы нагрузка будет достаточная, большая, поэтому, конечно, надо будет приобретать себе бесперебойник, потому что все-таки, когда проснулся и через часик-полтора увидел, что нет света, у тебя бесперебойник работает, не переживаешь, ты пошел, включил тарахтелку и все хорошо. А здесь такие моменты, конечно, было тяжело. Ну, ничего страшного, я думаю. Вот наша гацанька, которую мы с вами пикировали недавно. Вот такая она стоит. Хорошо себя чувствует, неплохо. Вот сегодня я вытянула, вот смотрите, на проветривание, как бы, можно сказать, свои бархатцы. Просто в тепличку, солнечная погодка. И я решила их повыносить. Вот периодически открываю, закрываю, пока я здесь нахожусь. И они чуть-чуть акклиматизируются. Вот гацанька, вот тут смотрите, гвоздичку по кассетам. Вот, кто спрашивал, гвоздика китайская, да, выношу, пикирую и выношу в теплицу, нет подсветки. Ночью где-то здесь 13 градусов, 14, здесь на поддоне выше, вполне достаточно. Смотрите, совершенно не тянется, начинает более-менее такая быть приземистая, поэтому выношу лучше так. Вот виолочку, которую мы с вами пикировали, вот она стоит, хорошенькая гацанька. Вот еще гвоздичка. Это чуть-чуть выше, это другой, видимо, сорт, чуть-чуть выше. Вот моя опера, распикированная по стаканчикам, по стаканам. Вот сажаю 800-граммовые стаканчики. К сожалению, у меня нету подвесов. Я люблю на такой стаканчик еще подвес кашпо делать и развешивать, как бы под потолком. Хорошо очень получается. Держится хорошо. Вот смотрите, тайдальчики наши. Растут наши тайдальчики. Вот они. Видите? Вот такие уже веточки, довольно длинные. Уже даже можно снять черенок.
Не для того, чтобы как бы был черенок, а для того, чтобы он начинал куститься, чтобы не были длинные вот такие. То есть вот до сюда, вот так вот так вот можно обрезать, вот так можно обрезать это. И он начнет распускаться и куститься. Видите, длинный вот погон какой длинный. Вот его вот до сюда можно вот так обрезать. И все эти... И он начнет хорошо куститься. Вот так. Мой аргирантемум. Полянка ромашек цветет, красотень. Так, вот так вот в нашей тепличке сейчас все. Вот такие вот пирожки. Сегодняшний день еще тоже очень ветреный, поэтому еще, конечно, колыхает теплицу. Ну ничего, благодаря надуву все-таки вещь это хорошая. Мне очень нравится. Из-за того, что, наверное, бы все-таки порвала бы пленку на такую большую теплицу без перетяжек. Да и с перетяжками, наверное, бы тоже порвала пленку, если бы все-таки не было зигзагов и не было надува. Потому что такие порывы ветра, они с той стороны в бок нам ударяют и просто... Ну, грохот стоял такой, как будто я сижу в барабане. Поэтому и она просто, как бы, теплица просто колыхалась, но пленка стояла мертвая, она абсолютно ее не дергала, не рвала, не трепыхала, она стояла ровненько и хорошо, как говорится, пережила эту ночь. Слава Богу. Ой, рада, конечно, что все хорошо. Было очень много переживаний. Стрессы каждый день. Так, ну все. Спасибо большое за внимание. До новых встреч. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока.